Мы розуміємо, що сьогодні велике свято, в тому числі і в, е, е, як в Україні, так і в Грузії. І е... При цьому я знаю від інсайдерів у Тбілісі, що значна частина людей, на відміну від попередніх років, не виїжджали цього дня цими вихідними із міста. Судячи з усього, люди хочуть тримати руку на пульсі, і судячи з усього, люди готові відстоювати свої права навіть у такий святий день. Ну з іншого боку, можна тут сперечатись. А коли ж їх іще відстоювати, як не у такий святий день. Перше, що хочу запитати, що Сьогодні відбувається в безпосередньо центрі Тбілісі, в урядовому кварталі. Чи а, можливе повторення подій, які ми спостерігали останніми днями? Вы знаете, протесты отрываются потому что вчера мы вместе все были у церкви, то есть митинг был большой, но это, конечно, было очень такой очень важный день для нас, для христианов и для Грузии тоже. Так что. Это был такой необыкновенный протест, понимаете, да? Наверное, очень много молодежи вышло на улице, то есть все друг друга поздравляли, но самое главное, вы знаете, вот я вижу людей, которые выходят на протесты, которые я никогда не видела на улицах в Тбилиси. То есть это во время протеста, во время манифестации. Это люди, это молодежь, которые реально сказали правительству, что Грузия назад в России не вернется. К сожалению, вот вы знаете, что наше правительство Грузии, это партия Иванишвили, это олигарх, человек, который заработал очень много денег в начале 90-х России. И вот позиция после полномасштабной агрессии в Украине Российской Федерации была очень, у грузинского правительства была очень четко антиукраинская, антизападная. Они говорили такую русскую, кремлевскую пропаганду, подчеркивали, что и Украина, и Запад, и Соединенные Штаты, все те, которые подчеркивают поддержку Украины, они все хотели <кхм>, тянуть в Грузию войну. Вы помните, наверное, это пропаганда Пропаганду. Ну вот, там три дня тому назад Ивани появился на людях опять он вышел и сказал очень четко, что Запад ⁇ это партия глобальной войны, что Соединенные Штаты и Евросоюз ⁇ это, я не знаю, люди или субъекты, которые хотят всех, все Грузию в Грузию войну опять. И Грузия ⁇ это суверенное государство, и что закон про иноагентов, ин это, честно, в Грузии называется закон, русский закон оно будет принято из-за того, чтобы кто-то там подготавливает революцию, особенно то есть Соединенные Штаты подготавливают революцию. А вот позавчера Кобахидзе, который является очень таким яростным антизападником и очень таким ставленником Иванишвили, он тоже написал трид когда наши партнеры звонят и делают заявление, он сказал, что вот Соединенные Штаты там, они планировали там революцию, так что сейчас мы будем принимать законопроект, законопроект станет законом, и вот после этого все остановится. Вы, наверное, помните, что в октябре у нас выборы, парламентские выборы, и Ванишули хочет монополизировать опять-таки же власть с помощью России. Конечно, для него Европа и вот эти все наши аспирации, которые у нас написаны в Конституции, для него это не важно, потому что, потому что он человек, который реально хочет править Грузией криптократическим таким правлением. И так что вот грузины вышли, они протестуют. В этой неделе слушаний нету, потому что после больших протестов Власть объявила, что недель, что эта неделя будет как бы эм, будут вот эти дны, выходные дни выходные в Грузии, так что следующая неделя у нас будет очень трудная, потому что уже третье, запланировано третье чтение, потом президент Грузии очень четко заявила, что она будет витировать закон, так что для нас очень важно, чтобы этот законопроект не стал законом. Вот и люди протестуют, и я очень позитивно настроена, не пессимистически. Я думаю, что будет Иванешули очень трудно принять этот закон, и, честно говоря, я не думаю, что есть какой-нибудь фактор, который спасет сейчас Иванешули. Вот я як раз хотел уточнить, спасе Иванишвили, чи спасе цей потенційний закон від ухвалення. Вот его не шмели. Ну, закон точно, то есть э, закон, вы знаете, что закон для него надо, чтобы монополизироваться. То есть он хочет элиминировать всех неправительственных организаций для выборов. Он хочет, чтобы наблюдателей не было во время парламентских выборов. Но самое главное, вы знаете, закон э, в прошлом году, когда они инициировали этот закон, вы помните, что вся грузия восстала. То есть то же самое в этом году. Ничего не изменилось изменилось. То есть изменилось одно, что все уже понимают, что Иван Ишюля это человек, который хочет втянуть в Грузию, опять таки же эм, русскую пропасть. И, честно говоря, вот молодое поколение, которое мы называем да поколение, эм, то есть Gen Z generation, Z, и это вот очень важно, что они все понимают, что для них назад пути нету. То есть они не понимают Россию, они не понимают Кремль, они только понимают Запад. Они понимают Грузию, нашу суверенность, нашу независимость. Они понимают, что такое для них важно. Это образование, это Евросоюз, это НАТО. Так что я бы так сказала, что они очень четко сказали, и я тоже очень четко могу сказать, что... А правительство Грузии уже вышло за рамки Конституции Грузии, потому что в Конституции у нас очень четко написано, что единственный исторический путь для Грузии это, ⁇ это место в Евросоюзе и НАТО. А что касается пути вот, правительства Грузии, то есть и Кобахита, и Ванишвили, и грузинская мечта. Кстати, вот Кобахиде, вот эти ставленники Ванишвили, ну ничего не значат абсолютно. То есть mm -hmm. у них нет идеологии, у них нет такого политич... политического веса единственная Иванишвили, который реально хочет править а, вот этим российским путем, и он, вы знаете, что еще принял закон про офшоры, он хочет свои офшоры все потянуть в Грузию, не только свои офшоры, но и офшоры других русских олигархов. Так что я думаю, что все очень четко и хорошо понимают, особенно наше новое поколение, потому что они стоят на улице вместе с нами. И, честно говоря, они очень хорошо понимают, что назад пути нету. Да, вы абсолютно правы. Мы Цей закон не дадим, щоб прийняти, щоб вони прийняли, якщо вони все одно принять законодательство, законодавство, то вони будуть дорогую дорогу. А найголовніше ми всі розуміємо, що вони шої властивані власти вже не невозможно. А до якої межі готові дійти з одного боку протестувальники, і на вашу думку, до якої межі готові дійти в цьому протистоянні представники Іванішевілі? знаете, они уже используют все абсолютно, потому что Иванишули Шули стоит на спецназах. вы знаете, ну, мы, нам очень хорошо это известно вам. То есть в 2014-м, вот во время Януковича, когда Беркут там избивал молодых людей, тоже есть такой спецназ у Иванишвили в полиции. То есть это Министерство внутренних прав они используют репрессивную машину, они используют судебную машину, судебную систему, они используют вот эту полицию. И власть Иванишули стоит только на административном ресурсе и вот на полиции, то есть на людей, которые избивают и арестовывают молодых людей. Еще сейчас уже на два дня тому назад появились тетушки на улицах Тбилиси, они uh -huh. тоже избивают молодых, когда они возвращаются дома после протеста. И вот мы как-то мы там политики наши и парламентарии, члены парламента, мы их провожаем очень часто. И, честно говоря, вот надо сказать, что а вот как Янукович, так и, например, я, там, Плохотнюк, Иванишули тоже стоит вот на репрессивной машине. А что касается Иванишули, он сказал очень четко, кстати, я забыла это сказать, когда он стоял на сцену ä, на, на правительственном митинге, то есть они собрали там людей административного ресурса всей Грузии, и он очень четко сказал, что вот я не Янукович, я не Шаварнато, то есть он дал знать, что меня свергнуть невозможно. Uh -huh. И когда он это сказал, все все там смеялись, потому что он, и Януков, он точно хочет стать Януковичем, точно хочет стать Лукашенко, но это ему не удастся, потому что ну, грузины это абсолютно грузины, то есть так не, так не думают. Так что я думаю, что так и репрессивная машина, да, мы понимаем, да, все пока молчат. Ну, там большинство там, административного ресурса, дипломаты наши, например, посол, наш посол в США, который то есть, молчит, он э, берет зарплату из госбюджета, он э, ну, ничего не говорит. Там, например, наш посол там, в Брюсселе. То есть, да, но это очень важно. И люди все это понимают, люди все это пишут. Они очень активны в социальных сетях. Они создают группы, например, вот одна группа, которая помогает протестантам, то есть где-то там 120 тысяч человек. Вы знаете, что для Грузии это очень большая да, то есть группа, потому что нас 3,5 миллиона, угу. то есть они помогают, они подготавливают еду, они берут друг друга и ездят по, по, по улицам в Белисе, перекрывают улицы. В общем, вы знаете, но ну, для меня в жизни такой, такой я не знаю, там солидарность в Грузии никогда не видела. То есть это очень важно. И, честно говоря, я думаю, что абсолютно новое поколение, которое сейчас вышло и стоит за интересы, отстаивает интересы Грузии, это и есть наш золотой фонд. Вы знаете, Иванишули там постарался уничтожить все все институты абсолютно репутационно он уничтожал пропаганда пропагандой например оппозицию то есть политических лидеров он уничтожал государственные институты например там судебную систему полицию там я не знаю бизнес экономические большие экономические проекты он уничтожал репутацию наших западных партнеров и вы знаете эту кремлевскую пропаганду что там запад подставить на защиту ЛГБТ-пропаганды, да, то есть то, что говорит Кремль. Он уничтожал там репутацию даже, даже патриархата, то есть церкви в потому что там он реально подслушивал все разговоры там больших епископов. Но он упустил одну очень важную вещь. То есть он не смог никак дотянуться до вот этого поколения молодого, поколения моего сына, который там стоит. И он упустил, потому что они родились не Советский Союз, а они родились независимую Украине. Мы очень четко понимаем, что мы и они очень четко понимают, что надо бороться то, что делает Украина, то, что делают наши братья и сестры в Украине. У нас тут своя война с Иванишули, то есть это тоже. не тільки русський закон, а про руське правительство. Так що чесно говоря, вот это, это та є большая надіжда для нас надіжда на будущее, надіжда на будущее покоління. Хаті, от ви коли сказали про те, що не бачили ніколи ще такої солідарності в Грузії, і згадали про те, що от є багато людей, які входять до групи підтримки, і наскільки я розумію, йде така широка координація протесту онлайн. А, да. Сплив. Доволі гіркий спогад про те, що ми бачили у 2020 році в сусідній з Україною Білорусі, і от мені з одного боку складно оцінювати там рівень порівнювати навіть жертовність і рішучість білорусів із тим, що ми бачимо в Грузії, але ми точно можемо сказати, що в Білорусі було дуже багато російських, ну не просто тітушок, а ФСБшників, які займалися розгоном протесту. Як із цим у і не швили? Ну, вы знаете, вы абсолютно правы, потому что очень многие мои друзья с Украины, тоже из Беларуси, кстати, очень многое спрашивают, что, например, хотя там э, почему бы, что вы делаете другого, то, что не сделали, например, белорусы. Во-первых, я абсолютно согласна с вами. Конечно, будет инфильтрация спецслужб, ГРО, ФСБ, конечно, потому что вы знаете, что богато российских граждан приехали в Грузию, не только оппозицион, а не только настроенные там оппози... uh -huh. часть оппозиции, но и люди, которые реально мы не понимаем, кто они, да. Это раз. А Во-вторых, то есть у нас есть информация, что да, грузинские, то есть там спецслужбы хорошо себя хорошо сотрудничают с российскими спецслужбами. Были очень многие там телефонные телефон, телефонный разговор, например, там информация, которая тоже прошла в СМИ, что министр внутренних справ, то есть у него есть контакты в Российской Федерации. Но самое главное у Иванишвили есть очень хорошая контакт контакты с российскими олигархами, например, с Сентушенко, и мы очень хорошо это понимаем. Но я не думаю, что все равно Грузия это Беларусь, потому что опять-таки же есть у нас молодое поколение, которое родилось в свободную Грузию. Молодое поколение, которое очень серьезно и четко понимает, где красная линия, вы знаете наверное что например даже спецслужбы и даже вот полиция когда их разгоняла то есть нас отравили газом их избивали арестовывали но они, они опять возвращались то есть ну они не, даже не думали там оставить улицу и пойти домой. Так что, честно, и тех, которых арестовывали, то есть они опять возвращались на улицу. И вот у, у нас очень ну, многих, многие такие примеры. Арестовано где-то 78 человек. Сегодня там часть выпустили. Будут еще суды. Но я думаю, что мы все хорошо понимаем, что, что у нас впереди ждет, если мы положим в руки, то есть, да, мы, у нас есть там, а, мы видим, что творилось, что творится в Беларуси, мы видим, видим, что творилось в России, например, в России вот этот законопроект, то есть этот закон приняли в 2012 году, и когда я спрашиваю оппозиционера, то есть лидеров российской оппозиции, которые сейчас, ну не сейчас, то есть убежали из страны, я спрашивала даже вот там несколько недель там назад, а мы были на, на большом форуме, я спрашивала, что вы не так сделали тогда. Ну, они сказали, что, например, да, было, было недостаточно противостояния, наверное, потому что тогда изначально, может, кто-то поверил, что это закон и реально про прозрачность, да, а это закон реально не прозрачность, это закон реально для, для того, чтобы уничтожить гражданское, гражданское общество. Тогда еще в 2012 или одиннадцатом, я точно не помню, Навальный еще участвовал, например, там в выборах, мы очень хорошо помним. А потом уже все, Путин начал уничтожать оппозицию. кто-то убежал, кто-то он убил, кого-то он убил, Навального убил. То есть, ну, самое главное понимать, и вот как Лукашенко, всех посадил абсолютно. Ну вот, мы видим, что мы не должны сделать, и мы видим, что мы должны сделать. Так что я думаю, что Я думаю, що у Ваншолі буде очень время. я, чесно кажучи, дуже на це сподіваюся, бо в російських агентів і друзів давно має настати дуже очень время. З іншого боку, хочу зрозуміти, наскільки зараз ви відчуваєте міжнародну підтримку, наскільки протест її відчуває, чого можливо не вистачає. Ну да, есть очень такие громкие заявления с наших, от наших международных друзей, партнеров, там США, Евросоюз. Но вы знаете, заявления недостаточно. мы сейчас ждем, что Запад, Соединенные Штаты и Евросоюз, но ну, больше Соединенные Штаты, потому что Евросоюз это там, несколько такой большой бюрократический процесс. Мы ждем, что и грузинский народ, не только мы, считаем, что очень важно, чтобы у Иванишвили против Ванишели были международные санкции, экономические санкции, как у прорусского олигарха. Мы ждем, что будут санкционировать эти 83 депутатов, которые проголосовали первым и вторым чтением за русский закон. Мы ждем, чтобы будут санкции, что будут санкции против людей, которые реально занимаются там, интересами России, интересами Ванишели. Мы ждем. И очень важно, чтобы все эти действия, то есть и вот э, действия протесты, манифестации, в парламенте действия оппозиции, наши вот э, действия наших партнеров были консолидированы, потому что это очень важно, и грузинский народ это очень, этого очень ждет. Ну, я думаю, такое время тоже настанет, но самое главное, да, то есть мы ждем, мы, мы надеемся на это, но самое главное то, что у нас есть свое задание. и... Це наше завдання отстаивать інтереси Грузії, і ми будемо делать все для того, щоб Грузія не впала в пропасть російської пропасть, П'ять пані хатті. От наостанок просто для розуміння у вас такого відчуття, що грузинська демократія зараз може бути об'єктом чиїхось, скажімо, геополітичних торгів, то такого відчуття немає. Я правильно розумію? Нет, вы знаете, э, я думаю, что... Ну, смотрите, геополитический выбор Иванишвили уже сделал свой. Mm. Э, и грузинский народ тоже сделал свой геополитический выбор уже давно. И этот выбор никогда не изменится. То есть вы знаете, что по всем опросам э, э, про европейские настроения в Грузии, это 85%. Даже тогда, когда мы получили статус кандидата ЕС, вы помните, наверное, в прошлом году, этого, это было, да, геополитическое решение Евросоюза, потому что грузинский народ этого заслужил. Ни грузинская мечта, ни Ванишвили, ни там, я не знаю, чиновники или там большинство парламента, но это была заслуга грузинского народа, и это очень... Было четко сказано. Что касается таких торгов, нет, я не думаю. Сейчас очень важно, чтобы все понимали, что Грузия, да, очень маленькая страна, но у нас есть пример, как украинцы, вы там боретесь за свою свободу, да, то есть и не только за свою свободу, но и за нашу свободу тоже. Грузия очень про, вы знаете, что народ Грузии тоже очень проукраинский. И, кстати, все уже все поняли, поняли после 24 февраля когда когда мы там я не знаю это уз... я лично узнала от моих друзей в, в, в Киеве, что Россия, то есть начала полномасштабную м, агрессию, но и тогда уже на третий день грузинская мечта вышла и сказала, что то есть они не будут присоединяться к санкциям, то есть это было уже все уже ясно. Так что я думаю, что да, все нас будут поддерживать, но самое главное, что мы будем поддерживать Грузию, это очень важно. У нас другой пути просто нет вот даже когда мои партнеры наши партнеры там спрашивают ну а какой сценарий я говорю ну, точно никто не напишет сценарий потому что а вы знаете что протесты не организованы политическими партиями вот у протестов нет своих лидеров то есть у протеста там есть у протеста есть лидеры там студенты молодое поколение там ученики люди которые там стоят и честно борются против полиции и спецназа нету такого, чтобы там Иванишвили пропаганда, там русская пропаганда может, смог дискредитировать кого-то, потому что они понимают, что они не организованы ни одной политической силой. Для нас это очень важно. Так что сейчас мы думаем, то есть как и как скоординироваться так, чтобы реально вот не чтобы отвоевывать назад опять грузинские интересы. Так что я думаю, что нет, никаких политических торгов мы не, будем, мы, мы не допустим. И самое главное то, что э, геополитический выбор, то есть грузинский народ уже сделал давно. И это геополитический выбор Запад, Евросоюз, стратегическое партнерство США. И, кстати, это очень важно, чтобы все понимали абсолютно, что грузинский народ никогда не будет сдаваться, потому что его не шили это феодал, клептократ, олигарх который хочет там править там еще 30 лет потом, чтобы он хочет передать правление своему сыну, так не выйдет. То есть грузинский народ этого не, будет, не заслуживает и, конечно, не будет терпеть. Пані хаті, долучаюся до ваших слів і шлю вам від імені всіх глядачів 24 го каналу, не тільки в Україні, але й по всьому світі. промені підтримки. Нехай все складеться найкраще в Грузії. 100% грузинський народ. Ви усі того варті. Обязательно. Слава Україні і Героям слава Грузії і слава Грузії. Дякую вам, пані хаті. Хаті Деконовідза, депутатка Дякую. парламенту Грузії, була в прямому ефірі на 24-му.